Бисмиллахир рахманир рахим. Именем Аллаха, милостивого, милующего. Алиф лам ра. Тилька аятуль китабил мубин. Алиф лам ра. Это аяты ясного писания. Инна анзальнаху Кур'анан арабийян ла'аллакум та'килун. Поистине, мы ниспослали Коран по-арабски, быть может, вы уразумеете. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. Мы рассказываем тебе самый прекрасный рассказ, внушая тебе через откровение этот Коран, хотя прежде ты был одним из тех, кто ничего не ведал об этом. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. Вот Юсуф сказал своему отцу: «Отец мой, поистине я видел 11 звезд, солнце и луну. Я видел, как они поклонились мне». قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين. Он сказал: «О сын мой, не рассказывай этот сон своим братьям, а не то они замыслят против тебя дурное. Поистине, шайтан — явный враг человеку». وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم. Твой Господь изберет тебя, научит тебя толковать сны и одарит совершенной милостью тебя и род Яакуба, подобно тому, как еще раньше Он одарил совершенной милостью твоих отцов Ибрахима и Исхака. Поистине, твой Господь знающий, мудрый. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. Безусловно, Юсуф и его братья стали знамениями для тех, кто спрашивает. إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. Вот они сказали: «Отец любит Юсуфа и его брата больше, чем нас, хотя нас много. Поистине, наш отец пребывает в очевидном заблуждении». اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. «Убейте Юсуфа или бросьте его на другой земле. Тогда лицо вашего отца целиком будет обращено к вам, а после этого вы будете праведными людьми».
قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين. Один из них сказал: «Не убивайте Юсуфа, а бросьте его на дно колодца, если вы решили действовать. Один из караванов вытащит его». قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون. Они сказали: «О отец наш, почему ты не доверяешь нам Юсуфа? Поистине мы желаем ему добра». أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون. Отпусти его завтра с нами, пусть он насладится и поиграет, а мы будем оберегать его. قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون. Он сказал: «Мне грустно от того, что вы уведете его. Я боюсь, что волк растерзает его, когда вы оставите его без присмотра». قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون. Они сказали: «Если волк растерзает его, тогда как нас целая группа, то мы действительно окажемся потерпевшими убыток». فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون. Когда они увели его и бросили на дно колодца, мы внушили ему: «Ты непременно напомнишь им об этом поступке, когда они даже не узнают тебя». وجاءوا أباهم عشاء يبكون. Вечером они вернулись к своему отцу с плачем. قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. И сказали: «О отец наш, мы стали соревноваться, а Юсуфа оставили возле наших вещей, и волк съел его. Ты не веришь нам, даже когда мы говорим правду». وجاءوا على قميصه بدم كذب قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. Они показали лживую кровь на его рубашке, и он сказал: «О нет, это ваши души ввели вас в соблазн, и лучше проявить терпение. Только Аллаха следует просить о помощи против того, что вы рассказали». وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون.
Когда прибыл караван, люди послали водоноса набрать воды. Он опустил свое ведро и сказал: «Вот радость, это же мальчик». Они спрятали его, чтобы продать. Но Аллах ведал о том, что они совершали. وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين. Братья Юсуфа продали его за ничтожную цену, всего за несколько дирхамов. Они невысоко оценили его. وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Тот житель Египта, который купил Юсуфа, сказал своей жене: «Относись к нему хорошо. Быть может, он принесет нам пользу, или же мы усыновим его». Так мы утвердили Юсуфа на земле и научили его толкованию снов. Аллах властен вершить свои дела, однако большинство людей не ведает об этом. ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. Когда же Юсуф достиг зрелого возраста, мы даровали ему умение принимать решения и знания. Так мы вознаграждаем делающих добро. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. Женщина, в доме которой он жил, стала соблазнять его, заперла двери и сказала: «Иди ко мне». Он сказал: «Упаси Аллах, ведь он мой господин, обеспечивший мне прекрасную жизнь. Поистине не преуспеют несправедливые». وَلَقَدْ هَمَّتْ بِهِ وَهَمَّ بِهَا لَوْلَا أَن رَّأَىٰ بُرْهَانَ رَبِّهِ كَذَلِكَ لِنَصْرِفَ عَنْهُ السُّوءَ وَالْفَحْشَاءَ إِنَّهُ مِنْ عِبَادِنَا الْمُخْلَصِينَ. Она возжелала его, и он возжелал бы ее, если бы не увидел знамения своего Господа. Так мы отвратили от него зло и мерзость. Поистине, он был из числа наших избранных рабов. واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم. Они бросились к двери, пытаясь опередить друг друга, и она порвала его рубаху со спины. У двери они встретили ее господина. Она сказала: «Как иначе можно покарать того, кто хотел причинить зло твоей жене, если не заточить его в темницу или не подвергнуть мучительным страданиям?» قال هي راودتني عن نفسي
وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين. Он сказал: это она пыталась соблазнить меня. А свидетель из ее семьи сказал: если его рубаха разорвана спереди, то она говорит правду, а он один из тех, кто лжет. وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين. А если рубаха разорвана со спины, то она лжет, а он один из тех, кто говорит правду. فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم. Увидев, что его рубаха разорвана со спины, он сказал: поистине все это ваши женские козни. Поистине ваши козни велики. يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين. Юсуф, забудь об этом. А ты проси прощения за свое прегрешение, ибо ты совершила грех. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين. Женщины в городе стали говорить: жена визиря пыталась соблазнить своего юного раба. Она страстно возлюбила его, и мы полагаем, что она впала в очевидное заблуждение. فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكأ وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. Когда она услышала про их хитрость, то пригласила их, велела приготовить им подушки, дала каждой по ножу для фруктов и сказала: «Выйди к ним». Когда они увидели его, то так превознесли его, что порезали ножами себе руки и сказали: «Упаси Аллах, да ведь это не человек, он никто иной, как благородный ангел». قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسه فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكونن من الصاغرين. Она сказала: «Перед вами тот, из-за которого вы меня порицали. Я действительно пыталась его соблазнить, но он отказался. Но если он не выполнит мой приказ, то будет заточен в темницу и окажется в числе презренных». قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين. Он сказал: «Господи, темница мне милее того, к чему меня призывают. Если ты не отвратишь от меня их козни, я уступлю им и окажусь в числе невежд».
فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن إنه هو السميع العليم. Господь ответил на его мольбу и отвратил от него их козни. Поистине, Он слышащий, знающий. ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين. Но даже после того, как они увидели знамение, они решили заточить его до поры до времени. ودخل معه السجن فتيان قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين. Вместе с ним в темницу попали двое юношей. Один из них сказал: «Я видел, что выжимаю вино». Другой сказал: «Я видел, что несу на голове хлеб, который клюют птицы. Поведай нам толкование этого, ибо мы считаем тебя одним из праведников». قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما ذلكما مما علمني ربي إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون. Он сказал: «Не успеют принести еду, которой вас кормят, как еще раньше я растолкую ваши сновидения. Это часть того, чему научил меня мой Господь. Поистине я отрекся от религии людей, которые не веруют в Аллаха и не признают последнюю жизнь». واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. Я последовал за верой моих отцов, Ибрахима, Исхака и Якуба. Нам не подобает поклоняться никому, кроме Аллаха. Такова милость Аллаха к нам и к человечеству. Но большинство людей неблагодарны. يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار. О мои товарищи по темнице! Множество различных богов лучше, или же Аллах, единственный, могущественный? ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن الحكم إلا لله أمر ألا تعبدوا إلا إياه
ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Помимо него, вы поклоняетесь лишь именам, которые придумали вы и ваши отцы. Аллах не ниспослал о них никакого доказательства. Решение принимает только Аллах. Он повелел, чтобы вы не поклонялись никому, кроме Него. Это и есть правая вера, но большинство людей не знает этого. يا صاحبي السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا وأما الآخر فيصلب فتأكل الطير من رأسه قضي الأمر الذي فيه تستفتيان. О мои товарищи по темнице! Один из вас будет разливать вино для своего господина, а другой будет распят, и птицы будут клевать с его головы. Дело, о котором вы спрашиваете, уже предрешено. وقال للذي ظن أنه ناج منهما اذكرني عند ربك فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين. Он попросил того, который, по его предположению, должен был спастись, «Напомни обо мне твоему господину». Но шайтан побудил его позабыть напомнить это его господину, и он пробыл в темнице несколько лет. وقال الملك إني أرى 7 بقرات سمان يأكلهن 7 عجاف و7 سنبلات خضر وأخر يابسات يا أيها الملأ أفتوني في رؤياي إن كنتم للرؤيا تعبرون. Царь сказал: «Я видел, как 7 тощих коров пожирают 7 тучных, а также 7 зеленых колосьев и 7 высохших. О знатные люди, разъясните мое видение, если вы умеете толковать сны». قالوا أضغاث أحلام وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين. Они сказали: «Это бессвязные сны. Мы не умеем толковать такие сновидения». وقال الذي نجا منهما وادكر بعد أمة أنا أنبئكم بتأويله فأرسلون. Но тот из 2 людей, который спасся, вдруг вспомнил его спустя много времени и сказал: «Я расскажу вам его толкование, только пошлите меня». يوسف أيها الصديق أفتنا في 7 بقرات سمان يأكلهن 7 عجاف و7 سنبلات خضر وأخر يابسات لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون. Он сказал: «О Юсуф, о правдивый муж, поведай нам о 7 тучных коровах, которые пожирают 7 тощих, а также о 7 зеленых колосьях и 7 высохших, чтобы я вернулся к людям. Быть может, они уразумеют». قال تزرعون 7 سنين دأبا فما حصدتم فذروه في سنبله إلا قليلا مما تأكلون. Юсуф сказал: «Вы будете усердно сеять 7 лет подряд. То, что пожнете,
оставляйте в колосьях, за исключением небольшого количества, которое вы будете есть. ثم يأتي من بعد ذلك 7 شداد يأكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تحصنون. Затем наступят 7 тяжелых лет, которые поедят то, что вы приготовите для них, кроме небольшого количества, которое вы сбережете. ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس وفيه يعصرون. Вслед за ними наступит год, когда люди получат обильные дожди и будут выжимать плоды. وقال الملك ائتوني به فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن إن ربي بكيدهن عليم. Царь сказал: «Приведите его ко мне». Когда посланец пришел к Юсуфу, он сказал: «Возвращайся к своему господину и спроси его, что стало с женщинами, которые порезали себе руки. Поистине моему Господу известно об их кознях». قال ما خطبكن إذ راوتن يوسف عن نفسه قلنا حاش لله ما علمنا عليه من سوء قالت امرأة العزيز الآن حصحص الحق أنا راودته عن نفسه وإنه لمن الصادقين. Он сказал: «Что вы скажете о том, как вы пытались соблазнить Юсуфа?» Они ответили: «Упаси Аллах, мы не знаем о нем ничего плохого». Жена визиря сказала: «Теперь истина прояснилась. Это я пыталась соблазнить его, а он один из тех, кто говорит правду». ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب وأن الله لا يهدي كيد الخائنين. Я признаюсь в этом для того, чтобы мой муж знал, что я не изменила ему в его отсутствие, и что Аллах не помогает козням изменников. وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم. Я не оправдываю себя, ведь душа повелевает зло, кроме тех, над кем смилостивился мой Господь. Поистине мой Господь прощающий, милующий. وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين. Царь сказал: «Приведите его ко мне. Я сделаю его своим приближенным». Побеседовав с ним, он сказал: «Сегодня при нас ты обрел положение и доверие». قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم. Он сказал: «Назначь меня управлять хранилищами земли, ибо я знающий хранитель». وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء نصيب برحمتنا من نشاء
ولا نضيع أجر المحسنين. Так мы наделили Юсуфа властью на земле. Он мог поселиться там, где желал. Мы одаряем своей милостью, кого пожелаем, и не теряем вознаграждения делающих добро. وَلَأَجْرُ الْآخِرَةِ خَيْرٌ لِّلَّذِينَ آمَنُوا وَكَانُوا يَتَّقُونَ. Поистине вознаграждение в последней жизни лучше для тех, которые уверовали и были богобоязненны. وَجَاءَ إِخْوَةُ يُوسُفَ فَدَخَلُوا عَلَيْهِ فَعَرَفَهُمْ وَهُمْ لَهُ مُنكِرُونَ. Братья Юсуфа прибыли в Египет и явились к нему. Он узнал их, а они его не узнали. وَلَمَّا جَهَّزَهُم بِجَهَازِهِمْ قَالَ ائْتُونِي بِأَخٍ لَّكُم مِّنْ أَبِيكُمْ أَلَا تَرَوْنَ أَنِّي أُوفِي الْكَيْلَ وَأَنَا خَيْرُ الْمُنزِلِينَ. Снабдив их провизией, он сказал: «Привезите ко мне вашего брата по отцу. Разве вы не убедились, что я сполна наполняю меру, и что я самый гостеприимный из хозяев?» فَإِن لَّمْ تَأْتُونِي بِهِ فَلَا كَيْلَ لَكُمْ عِندِي وَلَا تَقْرَبُونَ. Если же вы не привезете его ко мне, то я не стану отмеривать вам, и тогда даже не приближайтесь ко мне. قالوا سنراود عنه أباه وإنا لفاعلون. Они сказали: «Мы постараемся уговорить его отца. Мы непременно сделаем это». وقال لفتيانه جعلوا بضاعتهم في رحالهم لعلهم يعرفونها إذا انقلبوا إلى أهلهم لعلهم يرجعون. Он велел своим слугам: «Положите их деньги во вьюки, чтобы они узнали о них, когда возвратятся к своим семьям. Быть может, они вернутся». فَلَمَّا رَجَعُوا إِلَىٰ أَبِيهِمْ قَالُوا يَا أَبَانَا مُنِعَ مِنَّا الْكَيْلُ فَأَرْسِلْ مَعَنَا أَخَانَا نَكْتَلْ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ. Вернувшись к отцу, они сказали: «Отец наш, нам не будут больше отмеривать зерно. Отпусти с нами нашего брата, и мы получим свою меру. Поистине мы будем оберегать его». قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. Он сказал: «Разве я доверю его вам, как прежде доверил его брата? Аллах охраняет лучше. Он самый милостивый из милующих». ولما فتحوا متاعهم وجدوا بضاعتهم ردت إليهم قالوا يا أبانا ما نبغي هذه بضاعتنا ردت إلينا ونمير أهلنا ونحفظ أخانا ونزداد كيل بعير ذلك كيل يسير. Когда они развязали свои вьюки, то обнаружили, что их товары были возвращены им. Они сказали: «Отец наш, что еще можно пожелать? Наши товары вернули нам. Мы обеспечим пропитанием нашей семьи, сбережем нашего брата и получим вдобавок верблюжий вьюг. Эта мера не будет обременительной».
قال لن أرسله معكم حتى تؤتون موثقا من الله لتأتونني به إلا أن يحاط بكم فلما آتوه موثقهم قال الله على ما نقول وكيل. Он сказал: «Я не отпущу его с вами, пока вы не поклянетесь Аллахом, что непременно вернетесь с ним, если только вы не попадете в окружение». Когда же они поклялись ему, он сказал: «Аллах является попечителем и хранителем того, что мы сказали». وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة وما أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون. Он сказал: «Сыновья мои, не входите через одни ворота, а войдите через разные. Я ничем не смогу помочь вам наперекор Аллаху. Решение принимает только Аллах. На Него одного я уповаю, и пусть только на Него уповают уповающие». ولما دخلوا من حيث أمرهم أبوهم ما كان يغني عنهم من الله من شيء إلا حاجة في نفس يعقوب قضاها وإنه لذو علم لما علمناه ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Они вошли так, как им велел отец. Он ничем не мог помочь им вопреки воле Аллаха. Но таким было желание души Якуба, которое он удовлетворил. Поистине он обладал знанием, ведь мы научили его. Но большая часть людей не знает. ولما دخلوا على يوسف آوى إليه أخاه قال إني أنا أخوك فلا تبتئس بما كانوا يعملون. Когда они вошли к Юсуфу, он прижал к себе своего брата и сказал: «Поистине я твой брат. Пусть не печалит тебя то, что они совершали». فلما جهزهم بجهازهم جعل السقاية في رحل أخيه ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون. Снабдив их провизией, он положил чашу в мешок своего брата, а затем глашатай закричал: «О караванщики, вы воры!» قالوا وأقبلوا عليهم ماذا تفقدون. Повернувшись к ним лицом, братья сказали: «Что вы потеряли?» قالوا نفقد صواع الملك ولمن جاء به حمل بعير وأنا به زعيم. Они сказали: «Мы потеряли чашу царя. Кто принесет ее, получит верблюжий вьюг. Я отвечаю за это». قالوا تالله لقد علمتم ما جئنا لنفسد في الأرض وما كنا سارقين. Братья сказали: «Клянемся Аллахом,
Вы знаете, что мы не прибыли для того, чтобы распространять нечестие. Мы не являемся ворами». قالوا فما جزاؤه إن كنتم كاذبين. Они сказали: «Каким же будет возмездие ему, если вы лжете?» قالوا جزاؤه من وجد في رحله فهو جزاؤه كذلك نجزي الظالمين. Братья сказали: «Тот, в чьем вьюке она будет найдена, будет задержан в наказание. Так мы воздаем несправедливым». فبدأ بأوعيتهم قبل وعاء أخيه ثم استخرجها من وعاء أخيه كذلك كدنا ليوسف ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله نرفع درجات من نشاء وفوق كل ذي علم عليم. Он начал с их мешков до того, как обыскал мешок своего брата, а затем вытащил чашу из мешка своего брата. Мы научили Юсуфа этой хитрости, ибо по законам царя он не мог задержать своего брата, если бы того не захотел Аллах. Мы возносим по степеням тех, кого пожелаем, и выше любого обладающего знанием есть более знающий. قالوا إن يسرق فقد سرق أخ له من قبل فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم قال أنتم شر مكانا والله أعلم بما تصفون. Они сказали: «Если он украл, то ведь еще раньше воровал его брат». Юсуф утаил это в своей душе и не открылся им, а только подумал: «Ваше положение еще более отвратительно, и Аллаху лучше знать о том, что вы измышляете». قالوا يا أيها العزيز إن له أبا شيخا كبيرا فخذ أحدنا مكانه إنا نراك من المحسنين. Они сказали: «О визирь, его отец многолетний старик. Задержи вместо него кого-либо из нас. Мы видим, что ты один из делающих добро». قال معاذ الله أن نأخذ إلا من وجدنا متاعنا عنده إنا إذا لظالمون. Он сказал: «Упаси нас Аллах задержать кого-нибудь вместо того, у кого мы нашли нашу вещь. Поступив так, мы стали бы одними из несправедливых». فلما استيئسوا منه خلصوا نجيا قال كبيرهم ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل ما فرطتم في يوسف فلن أبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي وهو خير الحاكمين. Отчаявшись, они уединились для совета, и старший из них сказал: «Помните ли вы о том, что отец заставил нас поклясться Аллахом, и что раньше вы неправедно поступили с Юсуфом?
Я ни за что не покину этой страны, пока отец не разрешит мне, или пока Аллах не примет свое решение относительно меня. Поистине Он наилучший из судей. ارجعوا إلى أبيكم فقولوا يا أبانا إن ابنك سرق وما شهدنا إلا بما علمنا وما كنا للغيب حافظين. Возвращайтесь к отцу и скажите: «Отец наш, твой сын украл. Мы свидетельствуем только о том, что знаем, и не ведаем о сокровенном». واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها وإنا لصادقون. Спроси жителей селения, в котором мы были, и людей из каравана, с которым мы вернулись. Поистине мы говорим правду. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل عسى الله أن يأتيني بهم جميعا إنه هو العليم الحكيم. Он сказал: «О нет, это ваши души ввели вас в соблазн, и лучше проявить терпение. Возможно, Аллах возвратит мне всех вместе. Поистине Он знающий, мудрый». وتولى عنهم وقال يا أسفا على يوسف وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم. Он отвернулся от них и сказал: «Как жаль Юсуфа!» И очи его побелели от печали, которую он сдерживал. قالوا تالله تفتأ تذكر يوسف حتى تكون حرضا أو تكون من الهالكين. Они сказали: «Клянемся Аллахом, ты не перестанешь вспоминать Юсуфа, пока не ослабеешь или не умрешь». قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون. Он сказал: «Я жалуюсь на скорбь и печаль только Аллаху, и узнаю от Аллаха то, чего вы не знаете». يا بني يذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. «О сыновья мои, ступайте и разыщите Юсуфа и его брата, и не теряйте надежды на милость Аллаха, ибо отчаиваются в милости Аллаха только люди неверующие». فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين. Войдя к нему, они сказали: «О визирь, нас и наш род поразила беда. Мы прибыли с небольшим товаром. Отмерь нам меру сполна и окажи нам милость. Поистине Аллах вознаграждает делающих добро». قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون. Он сказал: «Поняли ли вы, как вы поступили с Юсуфом и его братом, когда были невежественны?» قالوا أئنك
أئنك لأنت يوسف قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. Они сказали: «Неужели ты Юсуф?» Он сказал: «Я Юсуф, а это мой брат. Аллах облагодетельствовал нас. Поистине, если кто богобоязнен и терпелив, то ведь Аллах не теряет вознаграждение делающих добро». قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين. Они сказали: «Клянемся Аллахом, Аллах предпочел тебя нам, мы же были грешниками». قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين. Он сказал: «Сегодня я не стану укорять вас, да простит вас Аллах, ибо Он самый милостивый из милующих». اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين. «Ступайте с моей рубахой и накиньте ее на лицо моего отца, и тогда он прозреет, а потом привезите ко мне всю свою семью». ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون. Как только караван покинул Египет, их отец сказал: «Поистине я чувствую запах Юсуфа, если только вы не считаете меня выжившим из ума стариком». قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم. Они сказали: «Клянемся Аллахом, ты пребываешь в своем старом заблуждении». فلما أن جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون. Когда же прибыл добрый вестник, накинул рубаху на его лицо, и тот прозрел, он сказал: «Разве я не говорил вам, что мне известно от Аллаха то, чего вы не знаете?» قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين. Они сказали: «Отец наш, попроси прощения нашим грехам. Поистине мы были грешниками». قال سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم. Он сказал: «Я попрошу моего Господа простить вас, ведь Он прощающий, милующий». فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين. Когда они вошли к Юсуфу, он прижал к себе родителей и сказал: «Входите в Египет без опаски, если этого пожелает Аллах». ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا
وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم. Он поднял своих родителей на трон, и они вместе с братьями пали ниц перед ним. Он сказал: «Отец мой, вот и исполнился мой давний сон. Господь мой сделал его явью. Он облагодетельствовал меня, освободив из темницы, и привел вас из пустыни после того, как шайтан посеял вражду между мною и моими братьями. Поистине мой Господь добр, кому пожелает. Поистине Он знающий, мудрый». رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. Господи, Ты даровал мне власть и научил толковать сновидения. Творец небес и земли, Ты мой покровитель в этом мире и в последней жизни. Умертви меня мусульманином и присоедини к праведникам. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون. Это один из рассказов о сокровенном, который мы внушили тебе. Ты не был с ними, когда они вместе принимали решения и строили козни. وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين. Большая часть людей не уверует, даже если ты страстно будешь желать этого. وما تسألهم عليه من أجر إن هو إلا ذكر للعالمين. Ты не просишь у них вознаграждения за это, ведь это только напоминание для миров. وكأين من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون. Как же много на небесах и на земле знамений, мимо которых они проходят и отворачиваются. وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون. Большая часть их верует в Аллаха, приобщая к Нему сотоварищей. أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون. Неужели они не опасаются того, что покрывало наказания Аллаха окутает их, или что час настанет внезапно, когда они об этом и думать не будут? قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. Скажи, таков мой путь. Я и мои последователи призываем к Аллаху согласно убеждению. Свят Аллах, и я не из числа многобожников.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم من أهل القرى أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم ولدار الآخرة خير للذين اتقوا أفلا تعقلون. До тебя мы направляли посланниками только мужей из селений, которым мы внушали откровение. Разве они не странствовали по земле и не видели, каким был конец тех, которые жили до них? Поистине обитель в последней жизни лучше для богобоязненных. Неужели они не разумеют? حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فنجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين. Когда же посланники приходили в отчаяние и полагали, что их отвергли, к ним приходила наша помощь и спасались те, кого мы хотели спасти. Наше наказание нельзя отвратить от грешных людей. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. В повествовании о них содержится назидание для обладающих разумом. Это не вымышленный рассказ, а подтверждение того, что было прежде, разъяснение всякой вещи, верное руководство и милость для людей верующих.